Между тем, в окрестностях столицы завершается ремонт автодороги УМНАС. Работы вели в рамках реализации нацпроекта «Безопасные и качественные дороги». И сейчас на месте работает наш корреспондент Сарглана Захарова. Сарглана, здравствуй. Когда автомобили смогут проехаться по новенькому асфальту? Да, здравствуй, Василий. Как видите, мы уже доехали сюда, значит, дорога открыта и открыта для всех. Все уже спокойно передвигаются по новому асфальту и имеют возможность оценить качество нового покрытия. Ну а сейчас идет презентация этой новой дороги. Я напомню, что работы выполняла компания «Автодор». В этом году в Хангаласском улусе по проекту «Национальные безопасные и качественные дороги» здесь, в Хангаласском улусе, было запланирован капитальный ремонт 20 километров дорог, и все работы уже выполнены они в срок. Давайте пройдем чуть подальше и посмотрим на само покрытие. Я отмечу, что в строительстве этой дороги использовали новые технологии под названием холодный ресайклинг. Особенность этой технологии заключается в том, что здесь используют вторсырье, можно так сказать. Основой для прокладки нового асфальта служит не завозная щебенка, а старое покрытие асфальта. Его укладывают здесь, а потом уже на нем кладут новые слои асфальта. Это позволяет не только сэкономить, но и хорошо зарекомендовало себя в строительстве других федеральных дорог, как прочное покрытие. Также добавляются органические и неорганические вещества, что способствует долгосрочному использованию этого асфальта. Ну а я напомню, что по нацпроекту «Безопасные и качественные дороги» вообще в республике в этом году планируется построить 122 километра региональных дорог. Это просто беспрецедентный километраж по капитальному ремонту и строительству. Было заложено на этот год порядка 2,5 миллиардов рублей. Василий, пока у меня на этом все. Да, Сарглана, спасибо за информацию. Двигаемся далее.